Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я поведаю вам о такой игре, как Пику-Нику. Пику-Нику — это достаточно увлекательная игра. Ладно, я пиздобол. Игра не то чтобы увлекательная, она скорее странная и забавная, прямо как мои ролики, на которые, к слову, всем поебать, но я их все равно делаю. Возвращаясь к игре, хотелось бы сказать то, что у игры есть собственный жанр, а именно путешествовательный пазл. Фу, еле выговорил. Вот информация сайта, если вы мне не верите. Думаю, теперь можно перейти к сюжету. Игра у нас стартует с показа ролика корпорации, которая выдает деньги за мусор. На данном видеоролике нам показывают мистера Саншайна, который управляет данной компанией. Он в свою очередь рассказывает нам, как работают его роботы, собирающие мусор. Но так как дьявол кроется в деталях, по ходу игры мы узнаем то, что это приносит проблемы жителям. А все потому, что под мусором роботы воспринимают еду и ресурсы. Взамен, конечно же, дают деньги, но это ничего не меняет. Даже наоборот добавляет проблем. Так как когда они забирают и без того дефицитную еду, тогда начинаются проблемы с пищей, то есть голод. И тут внезапно появляемся мы. Некоторые, правда, подумали то, что мы чудовище, так как по древним легендам из пещер должен выбраться монстр, который должен убить все население острова. Но, к сожалению, мы не монстр. Путешествуя по острову, мы находим команду повстанцев, которые помогают нам победить корпорацию. Правда, перед этим мы выполняем задание этой самой команды. После выполнения заданий происходит неприятная ситуация, нас берут в плен. Но назло Саншайну мы из плена выбираемся, побеждаем его корпорацию, и теперь остров живет очень хорошо. Сюжет закончился, и поэтому мы можем переходить дальше. Управление к игроку очень дружелюбно, так как оно очень простое. Изначально вам понадобится всего 4 клавиши, но к концу игры у вас будет их 7. Теперь вы понимаете, да, почему я сказал простое? В этой игре есть еще одна особенность, а ее название шляпная механика. Наверное, не совсем понятно, поэтому я сейчас объясню. Суть в том, что если у вас есть какая-то определенная шляпа, которая выглядит как, допустим, карандаш, то тогда она может рисовать. За счет данной механики можно разнообразить свое прохождение. Но помимо шляпной механики, тут еще есть физика. Физика очень простая, но в принципе рабочая. В этой части ролика хотелось бы обсудить то, что не может попасть под отдельный фрагмент. Например, перевод этой игры. Он очень лаконичный и легкий для восприятия. В нем очень много мемов и отсылок к поп-культуре, что добавляет интереса у игрока к игре, ведь все мемы находятся там, где они и должны быть. Заканчивая переводом, хотелось бы сказать то, что он впечатляет. Также, что меня сильно порадовало, это насыщенность мира. Куда бы ты ни пошел, ты найдешь либо пасхалку, либо какую-то пещеру. Но не спешите радоваться, так как в игре есть свой один большой минус. И этот минус заключается в том, что 95% всех заданий в игре являются одинаковыми. А проблема это потому, что игра длится всего 3 часа, как официально заявляет наш разработчик. У меня прохождение игры заняло чуть больше 3 часов, поэтому я разработчику верю. Ах да, я не рассказал, что это за задание. Это задание по типу «отнеси, принеси, подай», которые, честно говоря, задолбали. Что ж, теперь я думаю, можно оценить игру. Я считаю то, что оценка в 7 баллов является полностью подходящей для этой игры. Игра приятная и классная, и местами даже забавная, поэтому я могу ее с гордостью рекомендовать. В общем, спасибо за просмотр, у меня есть свой Discord канал, который есть по ссылочке в описании, подписывайтесь, ставьте лайки. 1, 2, 3, 4. Я считаю то, что оценка в 10 баллов, Путешествуя по острову, мы находим противостанцев, да. Некоторые, конечно, подумали, что мы чудовища из PC. Управление дружелюбно Начинается ролик у нас... ролик. Она скорее странная и загаданная. Загаданная. Хорошо. В копилку цитат. Ведь все мемы... Ну ладно, когда эти задания проходят... Что, ты все еще тут? Зачем ты тут сидишь? Ладно, так уж и быть, тебе расскажу, то что следующее видео будет по Fallout 4. Это как бы все, поэтому давай иди дальше смотри ролики.